Микрофончик ближе. Руководители подразделений сам озвучили своих подразделений, задачи, которые мы берем на себя, реализуемся их выполнять. А общую стратегию видимо, сначала сейчас надо попросим. А что там говорили? Общую стратегию, пожалуйста, выдайте. Нет, нет, подожди, так ты должен озвучить. А я в конце. А можно по бумажке? Нельзя, все по сценарию. Подсматривать, подсматривать. Да ладно, можно. Ну, уважаемые товарищи, значит, коллектив принял, и я решил, В 2015 году мы строим новый... Микрофон ближе! Пожалуйста, не мешай. В 2015 году, персонально для вас, мы строим новый лечебный корпус, оснащаем его по самой современной технологии, медицинского оборудования, оснащения. Далее совершенствуем систему управления всех инженерных сетей, систем оборудования. Приступили сегодня уже к вольнологическому отделению, покупаем новые ванны, новые души шарку, то есть опоповедь. Въздуем новые системы управления, закупаем системы оргтехнику, оснащаемся полностью. Коллектив в целом создан, обучен, желание есть, цель. Обозначено идем вперед. Мы победим. Ура! Ну, дополнение. Это действительно так, если э, опять э, какие-то ситуационные, политические, экономические не повлияют на наши цели, э, мы их реализуем. И основное стратегическое направление следующий год это совершенствование медицинских услуг все будет сделано и по кадрам, по кадрам, и по управлению, и по, по оснащению. В медицине нельзя. Мы сегодня ровно 10 лет эксплуатируем тот ресурс, который мы 10 лет назад заложили. Через 10 лет вообще считается в медицине Через три года, года меняется 30 процентов, через пять лет меняется 70 процентов медицинских технологий, через 10, 10 лет 90. 90. То есть То мы подошли к тому уровню, что нужно, нужно коренным образом изменить из систему оказания медицинской помощи. И, и на следующий год, как раз вот прошло 10 лет, если, если мы не сделаем завтра, мы не, не сделаем никогда. никогда. Мы, мы можем снова откатиться совершенно с той точки расчета, с чего начинали. Значит, стратегия следующего года – совершенствование, улучшение медицинской базы. И, конечно же, кадровый потенциал обучения, совершенствование. И второе направление – это качество. Качество, качество, еще раз качество. Мы сделали в прошлом году серьезный шаг. Мы получили признание Оставьте, Европейского Союза. Да. Осталось только его знакомник и развивать. Да, да, да. Вот Я Сзади, уверен, что каждый из вас находится хочет. в том состоянии, чтобы максимально Принять участие в решении этих задач. Максимально при этом получить удовольствие и удовлетворение от выполненной своей работы и всем еще раз крепкого здоровья и хорошего настроения. Будет настроение, будет все.